Программа «Артити» продолжает путешествовать по Третьяковской галерее. Сегодня мы на замечательной выставке скульптуры советского периода «Радость труда и счастье жизни». Ретяковська галерея продовжує знайомити публіку з маловідомими творами із своїх фондів. Камерна виставка, яку ми сьогодні відвідаємо, репрезентує 20 скульптур, присвячених поняттям радянської епохи 30-х-50-х років. Більше половини цих творів представлені глядачеві уперше. Ну що ж, тема мір трудмай, а завжди е, привітає увагу і по день в 21 першому советська тематика і в живописі, і в графіці, і в скульптурі дійсно активна. Расскажите о этой выставке. Вижу, здесь не очень много вещей, но все они очень характерные. И самое главное, они разные техники. Какова концепция, тематика основная? Здесь представлены произведения скульптуры 30-х-50-х годов, то есть эпохи тоталитаризма. В тот период ...очень ваша акцент делался на монументальне іскусні. Основними принципами мистецтва соцреалізму були народність, ідейність та конкретність у зображенні дійсності. Як правило, героями соцреалістичних творів ставали трудівники міста, і села, робітники, селяни та інші. Головна ідея мистецтва показати мирний побут народу, пошук шляхів до нового кращого життя, героїчні вчинки з метою досягнення. Щасливого життя ці принципи особливо яскраво проявилися у мистецтві скульптури. Навірно, саме центральне прозведення цієї виставки большой рельєф і э, Григоровича Фріхара. Праздник в азербайджанському колхозі. Э, жити стало лучше, жити стало веселіше. Ця унікальна робота, що сьогодні є основою експозиції, раніше прикрашала одну із станцій... московського метрополітену. Виконана вона у нетрадиційній для монументальної скульптури техніці майоліка. І перед тим як потрапити на виставку. пережила сложную реставрацию, которая тривала близко двух років. В остальные она экспонировалась 20 років тому. Вот в этот период, когда создавался этот рельеф, реализовывались очень разные монументальные проекты. В частности, в 1935 году была открыта линия, первая линия метро, 13 станций. И скульпторы очень активно участвовали вот в этом проекте. Нужно сказать, что в 1931 году в Центральном парке культуры и отдыха открылась целая аллея ударников. И скульпторы этого времени, они также активно участвовали вот в этом проекте. А, ну и вообще портрет э, человека труда – это одна из любимых тем э, сталинской эпохи. Жанру портрета у радянские часы відводилася особлива роль. Скульптурные бюсты на выставке показывают справжних героев 30-х годов. Здесь можно видеть два произведения Сары Лебедевой, крупнейшего портретиста советской эпохи. Действительно, очень художник очень высокого уровня мастерства. И здесь вот тоже герои э, сказать, труда. Это портрет Стаханова, все, всем известный. Тогда и... и неоконченный портрет летчика Валерия Чкалова. Вот, собственно, герой эпохи. А вот совершенно замечательный... Что это за профессия такая? Вы помните такую профессию? Это металлург, это скульптор Мотовилов тоже очень активно работавшие с монументальными проектами. Но вот эта скульптура, она интересна тем, что она побывала на Парижской выставке 1937 года. Вот в том самом павильоне, который был воздвигнут по проекту Иофана и завершался Мухинскими рабочими колхозницами. Здесь еще много различных техник. Я вижу в витринах есть и керамика, есть и камень, и бронза, и майолика, о котором мы поговорили, даже дерево. Вот немного о вот этих разных техниках, которые использовали художники, конкретной эпохи Советского Союза? А, ну, вполне традиционной, в общем, техники. А, например, камень, да, вот, а, вот это изображение а, Мамлахат Наханговой, кстати сказать, тоже стахановки, собиравшие хлопок в 30-е годы. Оно из традиционного, вообще существующего с египетских, вообще с египетской эпохи материала гранита сделано. И, в общем-то, отчасти и ориентируясь на древние египетские каноны, делала это произведение Мария Рандионская. Это скульптор Зинаида Баженова, которая очень любила керамику, много в ней работала. Она работала... Вот произведение, которое здесь представлено, она выполняла выполняла на Рижском фарфоровом заводе. А представляют э, эти портреты, ну, опять-таки, тоже ударника труда э, Лолы Рабутаева. она собирала, была ударницей в сборе хлопка, и э, казахского поэта Акына Джамбула Джабаева. В лучших своих проявлениях скульптура этой эпохи, она нам показывает, что э, советский человек, вот, так сказать, ему близки э, все те основные человеческие ценности, которые вообще всегда существовали в культуре. Так что вот все произведения, которые здесь представлены, они так или иначе тесно входят в... Э, контекст жизни советского общества той поры. Как долго формируется подобная выставка? Конечно, такие выставки требуют некоторого времени подготовки, и это связано в вот, основном с реставрацией, с подбором произведений. Так что вот мы стараемся как можно шире показывать нашу довольно обширную коллекцию скульптур. Так что приезжайте в Москву, посещайте Третьяковскую галерею и залы в ЦДХ, наслаждайтесь искусством, которое вот, музейщики с радостью предоставляют вам. А Art City и дальше будет путешествовать и показывать вам подобные онлайн-экскурсии. До встречи! Дивитесь о наступной программе! Раскрываем секреты классических полотен Третьяковской галереи. Только в Art City! Это была программа Art City. Дивите нас наступного тижня и узнавайте еще больше интересного про современное искусство.